И сколько раз было, у меня до сих пор видео остались, на YouTube-канале есть, там, где я целую девушку, она так типа мягко меня так вот берет за руку, а я чувствую, она тащится. И она такая открывает глаза и говорит, у меня парень есть. Я думаю, мама дорогая, просто с ума сойти. Она говорит, я в отношениях, меня не Да. ебет ни МЖМ, ни ЖМЖ, идите нахуй. Мне не нравится, мне не интересно разводить чуваков на бабки. Ты на правильном пути. У тебя все получится. Ну что, Полина, начинаем, значит, Да. наш вечерний подкаст. Так, в общем, мы с Полиной познакомились недавно, на днях. Я подошел к тебе в торговом центре. В целом пообщались. И я тебе в открытую сразу же показал свой Инстаграм, Телеграм, чем я занимаюсь и тому подобное. Что тебя, скажем так, в этом больше всего заинтересовало? Ну, ты первый человек, которого я встречаю, что таким занимается. Поэтому я начала тебе задавать вопросы, мне было очень интересно, потому что я к такому не привыкла. Может, микрофон поближе чуть-чуть? Да-да-да. Я к такому не привыкла, и у тебя какие-то другие мысли. У нас немного разногласия есть Мгм. в чем-то. Мне было интересно с тобой пообщаться об этом. Хорошо. Сколько тебе лет? 18. Отлично. Сколько было отношений? Серьезных 2 штуки. Хорошо. А половых партнеров? 2. Мгм. Точно? Да. Ну, хорошо. Так, здорово. 18 лет. Сколько встречалась в целом с этими парнями? С первым встречалась 1,5 года. С третьим, со вторым. Ой. Ну, со вторым встречаюсь сейчас тоже 1,5 года. Мгм. Да. Так, хорошо. Здорово. В целом мы с тобой пообщались. Чем мы вообще начали этот подкаст записывать? Потому что когда мы гуляли, то ты задавала много интересных вопросов. Про ЖМЖ, про полиаморные отношения, про там, когда должен быть первый секс. Вот все разные вопросы. Мгм. Оно было офигенно. Я сразу почувствовал то, что такие вопросы должны быть на подкасте. Вот. Спрашивай что угодно, буду отвечать максимально честно. Вот тут ты можешь мне раскрыть с любой стороны, с какой хочешь. Мгм. Хорошо. Мне интересно, какая твоя цель, что ты делаешь, как ты помогаешь парням в знакомстве, как они достигают этих целей, как бы в знакомстве. Мгм. Моя цель в целом, скажем так, собрать вокруг себя очень сильное сообщество, очень сильных, успешных мужчин, которые постепенно развиваются, помогают друг другу. И основа этому так получилось, что помогают через отношения с девушками. То есть, как правило, парни, они могут быть студентами, там, которые только начинают свой путь. Это уже могут быть люди, которые хорошо зарабатывают, стоят там крепко на ногах, скажем так. Это уже бывают взрослые мужчины по 45 лет, у которых есть задача, скажем так, найти жену так, чтобы уже вот были дети, семья и тому подобное. То есть у каждого человека разные запросы, но каждый из этих людей по-своему офигенен. И моя задача, скажем так, мое удовольствие помогать людям, раскрывать их максимально так, чтобы они достигали уже успеха в желаемых отношениях. И за счет этого, поскольку в целом в жизни каждого мужчины, скажем так, тема отношений занимает очень такую весомую роль в жизни, когда парень чувствует себя лошарой в теме отношений, у него сыпятся абсолютно все другие уже сферы жизни. Как только он понимает, что он красавчик, и на него смотрят девчонки, и на нем офигенная девочка, и под ними как угодно, он чувствует себя реально доминантом, и он кайфует от этой жизни и уже развивается по максимуму. То есть это основа. И моя задача, скажем так, собрать вокруг нас самых сильных людей. Мгм. Вместе прокачиваться. Ну, а вот если они боятся знакомиться с девушками, ты их раскрываешь или что ты делаешь? Все боятся, я боюсь, все боятся. То есть, когда есть симпатичная девчонка, в любом случае происходит мандраж. Это у всех. Вне зависимости от того, там, насколько парень опытный. И тут момент следующий. То, что когда парень испытывает страх подхода, он имеет негативные убеждения, которые ему
не разрешают подойти и познакомиться. И при этом у него есть негативный опыт, который ему подсказывает о том, что не нужно подходить, потому что все равно будет отказ. Мгм. Моя задача, скажем так, ну, у всех банально одинаковые, скажем так, заморочки, ложные убеждения. То есть она меня отошьет, вообще смысла нету, потому что, скажем так, ничего с этого не выйдет, или там она подумает, что я пикапер, или там другие парни, там другие люди окружающие будут тыкать меня пальцами, или там, когда мужчина уже постарше, ну как это и так? Я весь такой серьезный, сейчас буду к ней подходить. Я лучше заработаю в 2 раза больше денег, приеду на Ламборгини. Я вот видел это видео, Только тогда, да, да, и она вот мне только даст. тогда она сама ко мне сядет, буду зарабатывать. И сидит дрочит до 40 лет. Мгм. Вот. А суть в том, что нужно просто понять и разобрать вот эти страхи, но все идет на самом-то деле из воспитания. То есть некоторые парни боятся даже зайти на сайты знакомств, потому что переживают, что их окружение увидит и будет их как-то критиковать, гнобить. И парень может быть взрослый уже, успешный, но он очкует то, что кто-то на него тыкнет пальцем, потому что на него раньше тыкали там пальцами родители, окружение и тому подобное. И у него это осталось. И как только он понимает, что это заморочка, которая никак на него не повлияет негативно, он начинает пробовать, подготавливается, вот, начинает пробовать. Как правило, это он может даже не со своей странички заходить, неважно, или там левые фотки ставить. Но суть в том, что когда он пробует и понимает, что, о, в этом есть суть, и там окружение классно реагирует и тому подобное, изначально нужно понять, что если окружение тебя там увидит, оно само там сидит. То есть сами эти девчонки там сидят на этих сайтах знакомств. Короче говоря, нужно обработать его ложные убеждения так, чтобы он понял, что это ну, просто ерунда. Мгм. Дать правильное наставление, легкую, скажем так, фразу для знакомства и просто, чтобы он попробовал. Как только он пробует, банально можно даже к девушке подойти и сказать, вот так и так, ты мне очень сильно понравилась, я безумно стесняюсь, я безумно боюсь. Вот первый мой подход, хочу проработать страх знакомства, давай обменяемся с тобой инстаграмами. Девочка даже пускай будет в отношениях, пускай она реально не знакомится, она даст инстаграм чисто даже из вежливости. И это будет уже в его голове подтверждением того, что с девушкой можно познакомиться, и она там лопатой по голове не ударит. Мгм. Ну так. Ну, как ты считаешь, девушка отказывает в знакомстве, потому что парень недостаточно красивый для нее, там непривлекательно, не знаю, как-то одет не очень красиво? Или почему? Важно как харизма, уверенность, что важно, как ты считаешь? Значит, природа девушки в целом вообще отказывать. Это вот, ну, просто ваша природа. Вы так запрограммированы. То есть у вас в целом есть максимально такая стратегия в жизни, это отфильтровать самый сильный ген. То есть парень подходит, неважно, как он классный. Ой, все, я не знакомлюсь, все. Пускай даже сколько историй было, девчонки мне рассказывали, про подружек, например. Подружке нравится парень, она всячески привлекает ее внимание, но когда он подходит, она говорит, я не знакомлюсь. Ну, казалось бы, ну где здесь логика? Но тут суть в том, что, скажем так, любая девушка будет отказывать. И тут может быть абсолютно неважно. Или он с фразой какой-то не такой подошел, или он там не симпатичный, или там еще что-нибудь, или он маленький, высокий, неважно. Но самое главное это не сливаться при знакомстве. То есть, когда ты даже подошел с какой-то херовой фразы, можно подойти еще раз, можно представиться другим именем, можно просто начать гнать приколы. Там подойти уже под другим именем, другую историю рассказать, взять у нее, например, Viber. Вот она там, я Инстаграм не даю, а Viber вот. А вот Viber, мне не надо свой Инстаграм, отстань со своим Инстаграм, нет, давай почту, дай мне свой Gmail, я тебе там отправлю письмо любовное. И девушка даже от того, что она получает удовольствие от самого общения, она даст. То есть тут надо, главное, не сливаться. Не, Мгм. хорошо, вот я задавала тебе вопрос, я хочу задать вопрос. Например, Да. м, Не, ну если так, почему то ко ну мне, всё, ну понял, я бы по-другому сделал, хорошо. почему ко Я мне не пробовал. подходят парни? Считаюсь ли я типа 10 из 10, так как, помнишь, ты говорил, что задавал вопрос, к девушке 6 из 10 лучше, точнее, больше подойдут парней, Мгм. чем к девушке 10 из 10. Как ты думаешь, почему? Ну вот, на скидку, твой вариант.
Ну, потому что они не настолько уверены в себе и понимают, не знаю, может, думают, я ее не потяну, или она Они мне чувствуют откажет. отказ. Ну вот, Они она мне чувствуют то, что, откажет. например, он условно 5 из 10, он смотрит на нее, ого, вот оно и в баню, вот вообще не светит мне. И он будет стремиться к той, которая не откажет. То есть для парней в целом больше всего страх является вот этот отказ. Очень большое количество парней в целом чувствуют себя какими-то детьми маленькими. Он может быть с машиной, он может быть супер запакованный, успешный директор, там, я не знаю, офицер и тому подобное. Но с девушками они ждут, пока девушка скажет какой-то вот, скажем так, даст добро. И они пытаются вот всячески задарить и тому подобное. Так, чтобы девушка такая, ну да, ну пошли к тебе. А так он боится. Очень большое количество парней боятся пригласить девушку на свидание, там, домой и тому подобное. Ну вот хорошо, что делать такой девушке, как мне, например? Вот у меня, например, если нету отношений, я как бы хорошо выгляжу там на 10 из 10, и, как ты говоришь, парни подходят больше к девушкам, которые 6 из 10, и они не уверены в себе и думают, ну вот, она слишком какая-то классная, и она мне откажет. Что вот делать таким девушкам, как я, которым не подходит знакомиться? Мне нужно подходить знакомиться? Смотри, тут дело не во внешности в первую очередь и не в бальности. Тут дело в том, то, какое мета-сообщение ты передаешь. Девушка одна и та же. Например, она может быть закрыта, такая идет серьезным лицом. Часто бывает. Я вижу то, что я ей симпатична, но она такая угрюмая. Это, «Ой, иди на здоровье. Иди себе домой, давай дальше иди. А есть девочка, пускай она будет или не очень симпатичная, или она очень симпатичная. Но она смотрит такая и улыбнулась. Я говорю, о, сюда! То есть подтверждение симпатии. Парням это надо. Что тебе делать? Тебе надо, скажем так, показывать знаки внимания парням, то, что ты в них заинтересована. Давать им зеленый свет, типа, добро, братан, давай, что-то сделай. Еще Нет, разок. подожди, ну если я иду по улице, ну вот ко мне просто за год, я же тебе говорю, на пальцах можно пересчитать, сколько ко мне подходили. Очень мало. Что мне делать с этим? Ну, Больше смотреть на парней, больше улыбаться. Просто контакт глаз, улыбка, все. И у него уже такой, стоп. Ему уже не важно, куда он шел. Он такой, нет, девочка, мне эта девочка улыбнулась, офигеть. И он чук-чук-чук. И он пойдет, если у него лошара. мгм, Надо больше давать подтверждение того, что что парень тебе нравится. То, что у него есть шансы. Вот. мгм. Это в том числе, условно, там, контакт глаз, улыбка, какие-то жесты. Просто даже смотришь на него, там, поправила волосы. Или что-то у него спросить. Там, слушайте, а где здесь, например, там, кинотеатр? Спасибо большое. И пошла. То Но есть это по факту флиртовать. Подожди, ну это же я даю знаки внимания, такая, ну, может, ты ко мне подкатишь? Это Правильно. вот так. Так это дал-забрал. Ты дала внимание? Он говорит, ой, девушка, ты, ой, я уже не знаю даже. И все, и уже пошла игра. Суть, Мгм. обрати внимание, то, что суть девчонок, к кому подходят парни и вьются от них, потому что они открыты к миру. Они показывают, вот, ну, типа, я готова общаться, подходите, со мной будет весело. Я не укушу. А есть девчонки, они могут быть супер симпатичные, но из-за того, что они в целом закрытые, такие, там, напряги, такие, ага, хорошо. Ну, парень чувствует тоже напряжение, и он уже сразу рассчитывает на то, что ему откажут. Поэтому, о, не-не-не, вот это я пойду. Хотя девочка может быть классная, симпатичная. Мгм. Ну так. Это просто те парни, которые, скажем так, прошли через пикап, соблазнение, курсы, у нас обучаются, то такие ребята понимают, то, что девушка, она может сказать нет. Но например, там, какую-то вторую, третью фразу, она такая, ой, да, спасибо, я симпатичная. Покружил девушку вот так вот за ручку вокруг нее, такая, ой, класс. А поначалу он такой идет грустная. То есть надо в целом, ну, твоя задача просто давать парням знаки внимания. То, что у них есть возможность, у них есть шанс. И играться с этим. Мгм. Ну, так. Ну вот мне интересно, вот, например, у девушки есть парень, и парень хочет с ней познакомиться. Ну вот прям она ему очень понравилась, запала в Мгм. душу. Вот он к ней подходит и слышит, вот у меня парень есть. Считаешь ли ты, что правильно отбить парня и вот
Как ты к этому относишься? Тут больше зависит от девушки. То, как еще говорил Дан Билзерин. То есть мужчина прям, у него очень много разных девчонок классных. И у него спрашивают, вот к твоей офигенной девчонке подходит большое количество парней. Как ты это разруливаешь? Он говорит, а что мне разруливать? Это ей разруливать. Если она меня уважает, если ей со мной классно, то она сама отошьет. Мгм. Если она хочет мне изменить, она это организует. То есть, ответ на твой вопрос, если, например, там парень подходит к девушке, и она говорит, у меня парень есть, то бывает два, скажем так, вида. У меня парень есть, я не хочу, все, пока. Ой, у меня парень есть. У меня было такое задание делать еще давным-давно, 15 девчонок нужно было поцеловать за один день. Кис-пранки. Без спроса. Девушка закрывает глаза, руки заводит за спину, я ее беру вот так вот за шею аккуратно и целую. У половины точно были парни. И сколько раз было, у меня до сих пор видео остались, на YouTube-канале есть, там, где я целую девушку, она так типа мягко меня так вот берет за руку, а я чувствую, она тащится. И она такая открывает глаза и говорит, у меня парень есть. Я думаю, мама дорогая, просто с ума сойти. У нас было еще другое задание, нужно было записать то, чтобы девушка сказала на камеру, парни, не сидите дома, не стесняйтесь, подходите знакомиться. Я думаю, не, ну вот это я, конечно, плохо сделал. Думаю, ну ладно, раз уж мочим до конца. Я говорю, слушай, ну еще есть просьба, а давай запишешь видео такое. Вообще очень сильно поможешь. Она говорит, ну давай. То есть, ну значит там парень такой. Ну то, что она его не уважает. Ну все. Значит Васян. Поэтому тут разница. Или у нее реально парень, или Васян. Если Васян, ну извините. Мгм. Надо переставать быть Васяном. Все будет хорошо. Но ты помогаешь этим парням, которые приходят и говорят, слушай, мне отказывают, я уже не знаю, что делать. Ты им даешь уверенность. Я изначально не смотрю, понимаю то, как он выглядит. Как правило, такие ребята вообще неопрятные. То есть он Мгм. одевается как бомж. Самопрезентация у него прям на нуле. Ну вот сколько процентов твоих клиентов приходят к тебе такими именно? Как ты 75. говоришь? Ну, вообще. Он говорит, да, типа, сайт знакомств ерунда, там нет лайков. Я говорю, ладно. А у него, получается, в Телеграме фотки не стоит. Я говорю, ну покажи свои фотки. Он скидывает, я такой, бомба просто, ты мой хороший. Ну вот, от этого и лайков Сколько нет. им лет примерно? Вообще по-разному. Есть 18, там есть 20, Даже 25, 18? есть 32. У меня один из кейсов, самый вот, с чего я начал обучение, с того, что парень 32 года, девственник, хотя он массажист, выглядит, ну, нормально, мы его упаковали до конца. 32 года, девственник. У него было 2 попытки с проститутками, при этом у него не встал. 32 года, девственник. И мне говорит, Саня, ну, я уже все, я не могу, я буду прыгать с окна, потому что, ну, я не вижу смысла жизни. Вот. То есть, ну, приходят вообще разные возраста с разными, скажем так, степенями сложности, но, в общем, мы никому не дадим умереть девственникам. Все потрахаются. Ну так. Окей. Так, пум-пум-пум. Какие в целом вот у тебя очень опытный соблазнитель? Как ты считаешь, с ним возможно выстроить долгосрочные отношения? Вот, ну, прям бабник пиздец. Вот у него всякое разное было. Можно ли с ним выстроить или захочу ли я? Можно ли с ним? Ну, я думаю, да, конечно. С любым парнем, наверное, можно. Мгм. Почему нет? Хорошо. А захотела ли бы ты? Нет. Чего? Ну вот, у меня есть знакомый, он мой риэлтор, и ему, по-моему, 21 год. Он жесткий бабник. Мы с ним, ужас. наверное... Он был в отношениях, он ей изменял, она ему изменяла, я просто сижу в шоке, я не понимаю, как такое может быть. И меня удивляла одна фраза, он мне говорил, ну просто в контексте, вот если бы я захотела, я бы тебя выебал. А я считаю, что он слишком самоуверен. То, что я не считаю, что он слишком красивый, моего типажа там и все такое. Мгм. Для меня неприпустимо, если он изменяет девушке, если он... Ну, он прям полный red flag, ну, прям полный. Там он... Вообще ужас. Ну, вот он мне просто рассказывал про свои отношения. И меня удивляет, что он говорит, вот, если бы я хотела, я бы тебя выебал, я просто
с уважением отношусь, что ты в отношениях. А я говорю, нет. Ну, я считаю, это не так, что вот он мне может нравиться. Смотри, у нас было очень много разных ситуаций, когда девушка говорит, там, мне, ученикам, моим, там, бро, ты не в моем вкусе. Вот сколько у меня раз было такое? Все, Саша. У меня была ситуация, когда девушка, профессиональная модель, мы с ней познакомились в Инстаграме, там, туда-сюда, пошли на свидание, приехали ко мне, уже там возбуждаемся, она уже, ну, в нижнем белье осталась. Я тут не помню, там лифчик был или нет. И она мне говорит, Саша, говорит, ты вообще не в моем вкусе, у меня нету к тебе интереса, возбуждения, типа, ну, все, сворачиваемся, я не хочу. И не так, что, типа, как будто я какую-то ошибку допустил, вот просто так вот, хоп. На самом-то деле, для любого парня отказ в сексе равно смерть. То есть, это сразу его причисляет к лагерю лошар. То, что ему, значит, не суждено размножаться, значит, его ген очень слабый. Значит, ему суждено умереть. Вот примерно так каждый мужчина воспринимает отказ там, к сексу и тому подобное. Но, ну я-то понимаю, как с этим работать. И ученики в том числе. То есть по итогу у нас был секс, если очень вкратце. И мы потом какое-то время встречались. И знаешь, что она говорит? Так я сразу понимала, то, что вот ну, у тебя все получится. Я вот так специально затеяла. Но каждый раз девушка делает проверку парню перед сексом. Она говорит нет. Если по итогу это нет оправдывается и они не занимаются сексом, значит она убеждается, то, что он, ну, в общем, не пригоден к отношениям, к сексу, он вообще лошара последний. Это называется разочарование покупателя, когда девушка, скажем так, воспринимает его уже как низший сорт, подсознательно, отсеивает его, отфильтровывает, не уважает его. Но если тот же самый парень, все-таки у него удается перейти с девушкой к сексу, она говорит, блядь, охуенный парень. Хотя, например, там час назад она говорит, я с тобой никогда в жизни заниматься сексом не буду. И каждый раз одно и то же. И когда девушка, когда уже на опыте, вот этот твой риэлтор, бабник, он просто понимает концепцию, механизм, как она работает. Он смотрит уже на девушек не как на офигеть, там, мать моих будущих детей. Он через это уже прошел давно. Он смотрит, ага, так, окей, вот как шахматная партия. И он уже знает ходы. И знает, как сделать такой Да, ход. он прям, ну, как по мне, жесткий пикапер. Но все равно, ну, может же быть такое, что он, ну, некрасивый, например. Да. Неважно. Поверь, неважно. Я раньше, ну, был вообще по-другому выглядел. То есть абсолютно за собой не ухаживал. Одевался реально как дворник. И ко мне даже пацаны, получается, когда я пришел однажды к друзьям на Mix Fight, лучший друг говорит, пацаны, а вы хотите знать, как нужно одеваться так, чтобы заниматься сексом с двумя девушками одновременно? Все такие, о, как? Они забегают ко мне, а у меня там бушлат такой громадный, перчатки, баф, получается, балаклава, шапка, комбинезон снизу, вот такие громадные сапоги. Ну, то есть, ну вообще-то, не вот этот чет, не гигачат, вообще нет. Ну, то есть, на начале моего пути девушки, ну, очень часто говорили, то, что я не в их вкусе. То есть, это вообще база. Ну, а сейчас? Но сейчас попроще. Вот. Сейчас гораздо попроще. Когда ты качаешь свою внешность, то потом ты замечаешь, что девчонка на тебя смотрит, как парни смотрят на девчонок. И такие, о, офигеть, а я бы с ним там что-то замутила. И очень часто даже девчонки уже сейчас, несмотря на то, что я раньше был, ну, похуже, скажем так, внешностью, сейчас уже девчонки смотрят, и у них может быть парень. Например, они понимают, что со мной долгосрочных отношений не выстроить. Но они вот смотрят на внешность, им нравится, они видят то, что, я понимаю, что такое сквирт, как его, в общем, реализовать с девушкой и тому подобное, и она понимает, так я как минимум получу удовольствие с ним. То есть вот то время очень большое количество девчонок, скажем так, всем хочется заниматься сексом. Ну, правильно. То есть, когда девушка там 2 недели не занималась сексом, у тебя же такое было когда-то. То есть, было такое, что, блядь, как хочется. Ну, Вот конечно. хочется и капец. Вот, ну вообще. Ну, конечно. И он может быть такой red flag, но он что-то такое вкинул интересное. И если он понимает
что делать с девушкой, он может быть неважно, на внешку слабенький или сильный, он может быть выше ростом, ниже ростом, толстый, худой, неважно. Но если он знает, как в целом сыграть в такую, грубо говоря, психологическую партию, как в шахматы, сделать такой ход, чтобы девушка сделала ход следующий, и он там уже шах и мат, ну там уже неважно внешность. Конечно, Снежка легче. Было ли у тебя такое когда-то желание, скажем так, тупо развести парня на бабки? Ну, а что в твоем понимании развести на бабки? Просто чтобы он мне скинул или просто вот типа встречаться ради денег? Не, типа, условно, чтобы он за тобой ухаживал в надежде на секс. Еще раз, чтобы он- Чтобы он за тобой ухаживал, там, водил в заведение, что-то Мгм. там помогал. Ты такая, ой, там коробку принести, там еще что-то. Мгм. Ты чувствуешь, что он тебе нравится, и чтобы ты у него не попросила, он соглашается. Мгм. Было у тебя такое? Нет, мне пока 18. Пока что не было. Хорошо, есть у тебя такие друзья в окружении, с которыми ты дружишь уже долгое время, и у вас, например, секса не было? Конечно, Как ты думаешь, они бы с тобой секса хотели? конечно. Так это же оно и есть. Нет, ты говорил про деньги. Но ты в любом случае получаешь, скажем так, какие-то блага от них. То есть они где-то могут помочь, правильно? Да, но не в материальном плане вообще. Ну, правильно. Ну, хорошо, но нет, не было. Но очень много друзей у меня парней, очень, с которыми Хорошо. никогда не было ничего. Какие у тебя в целом сексуальные фантазии? Вот что ты еще не реализовала? Что бы хотелось? Больше в общественных местах. Какой-то экстрим, эндорфин. Мгм. Это интересно. Есть ли такое, например, то, что ты парню, не мне, а там в целом, условно, там, парню, с которым ты только начинаешь встречаться, ты будешь, наоборот, скрывать свою симпатию к нему. И те сексуальные фантазии, которые у тебя есть, ты будешь скрывать, потому что в целом ты боишься как-то вот открыться перед ним. С парнем, с которым я встречаюсь, или просто с незнакомым, но вот он мне нравится. Второй вариант. Мгм. Ну, конечно, я буду скрывать, что он мне нравится. М. Это банально. И Ну, фантазии в том числе. То есть первое время ты будешь скрывать. Ну, подожди, если мы с ним знакомимся, он мне очень нравится, ну, конечно, я буду скрывать, что он мне нравится, что еще что-то. Все, про Мгм. секс. Это страшно. Страшно, что именно? Признаваться в чувствах, показывать, что, ну, чтобы не оказаться той, не знаю, кого он отошьет, скажет, я вообще-то с тобой просто дружу. То есть девушки этого боятся. Ну, конечно. Хорошо. Никто не признается в Симпатии. симпатии и даже не показывает. Я же говорю, у меня был когда-то опыт, когда я первая решила это все сделать. Вышла фигня. Мгм. То есть в любом случае лучше, когда парень берет инициативу Конечно, и выстраивает. это намного интереснее. И он должен быть как доминантом и первым к тебе подкатить, показать свои чувства. Потому что если изначально ты будешь за ним бегать, так и будут все отношения. Ну, как я считаю. Это плохо? Конечно. Ну, потому что ты как будто мамочка в отношениях, которая говорит Вообще же вот так, так, так. каждая девушка должна ухаживать за мужчиной, Естественно, но пока, скажем так, он не будет ей доверять и будет готов к сексу. Дарить подарки, ухаживать, водить в ресторан. Ну, по-моему, это база. его Ну, чтобы девушка ухаживала за парнем. Что не так? Ну, по-моему, так оно и должно быть. То есть, вообще, знаешь ли ты, например, основной финансовый закон? То, что чем больше девушка вкладывается в мужчину, тем больше она становится богаче. я согласна, но если это в отношениях и парень ухаживает за девушкой. Все, и покупает все, и дарит, а она как бы Ладно. тоже отдается. Сколько тебе лет? 18. Ну, тогда понятно. Как будто ты забыл. Хорошо. Так, ладненько, Полина. Мгм. Какие у тебя еще есть вопросы?
Вообще, на самом-то деле, скажем так, много кто из парней, из девчонок хотят узнать вот прям какую-то такую откровенность. Ну так, чтобы капец. Я открыт полностью. Можешь спрашивать, что угодно. Мне интересна тема оргазмов. М, Ты вот говорил, что любая девушка, если у нее там не получается, не знаю, кончить с парнем, то это не потому, что у нее так, что вот она никогда в жизни не кончит, это потому что она не до конца расслаблена, она не доверяет парню своему Мгм. партнеру. Ну, расскажи, пожалуйста. Совершенно верно. Девушка не получает оргазм с парнем исключительно потому, что она не может с ним расслабиться, она ему полностью не доверяет, ну и парень не знает, что делать вообще, как стимулировать и тому подобное. Мгм. Очень много раз такое происходило. Например, девушка может сказать: «Я фригидна». Может даже не пытаться, вообще это бессмысленно и тому подобное. Большинство девчонок, Мне в так целом, было. большинство девчонок притворяются и имитируют оргазм для того, чтобы не обидеть своего партнера. Но на самом-то Но деле это недоверие. это недоверие в том числе, это даже больше страх. Страх осуждения, страх того, что он обидится и тому подобное. То есть, а тут основная тема в том, что каждая девушка, которая говорит то, что она фригидная, на самом-то деле она получать оргазм может. Главное, это так, чтобы коннект был с партнером очень крутой, и чтобы парень знал, что делать. Мгм. То есть, если девушка, например, думает о том, что ой, а как я выгляжу, или у нее забита голова, или она, например, вот девушки, кстати говоря, девушки, которые пытаются доминировать, они, как правило, не кончают. Почему? А потому что она пытается контролировать. Контроль от страха. То есть она чего-то боится, поэтому она контролирует для того, чтобы вот это, то, чего она боится, чтобы оно не произошло. И по итогу, ну, получается то, что не она кончает, и парень недоволен и тому подобное. И самая основная тема, согласна ли ты, то, что любая девушка хочет себе доминанта? Конечно. Так, чтобы он брал ответственность на себя и вот, ну, скажем так, подсказывал, уже руководил девушкой, что ей делать. Да. Так вот, когда девушка боится чего-то в сексе, и при этом она пытается контролировать этого парня, таким образом она его буквально кастрирует. Потому что чем больше контроля, и он загнан в этот угол, тем больше он может себя раскрыть как парень. И тут основная вообще загвоздка заключается в том, что ответственность в первую очередь парня. То, что он баклан, он, значит, не может, скажем так, так себя поставить и так пообщаться с девушкой, чтобы она могла перед ним расслабиться и раскрыться. Как только девушка раскрывается, она очень быстро начинает получать удовольствие. Ну и в целом получать оргазм. Мужчина получает оргазм, когда он напрягается, девушка, когда расслабляется. Если у девушки есть страхи, если она не доверяет, фиг она расслабится, фиг она получит удовольствие. Именно поэтому девушки наедине с собой оргазм получают, а с парнем уже не могут. Ну хорошо, могу поспорить, потому что с первым своим парнем я ни разу не кончала. И Какой весь... ужас. Это жесть. Вот, Да, парень я интересный. не кончала. И не потому, что я не считаю, что я была не до конца расслаблена, или потому что я ему не доверяла. А почему, как ты думаешь? Ну смотри, он пробовал, типа, как куни, но мне это не нравится. Я ничего не чувствую. Это как будто для меня, знаешь, щекотно, больно, но не какое-то приятное ощущение. Угу. Вот. И мы все отношения знали о том, что да, не надо, как бы, мне не нравится. Мне не нравится. Хорошо, ему нравится. Ему не Но, нравится. ну, Нет. точнее, ему нравится, тебе не нравится. Ну, не то, что ему нравится, как-то Так ему тут пофиг. я сейчас не про куни. Оргазм это не только клиторальный. То есть девушка вагинально в том числе не может кончить, нормально расслабиться. Был случай, я давал мастер-класс по сквирту на одной из секс-вечеринок. Ко мне по итогу подошел мужчина взрослый и говорит: а вот в целом все девушки кончают? Я говорю: да. Он говорит: ну давай так, если помогаешь моей жене раскрыться, плачу там конкретную сумму.
Мы по итогу едем в загородный дом. По итогу жена не может расслабиться полностью, точно так же, как и с ним. И я понимаю, я начинаю спрашивать, а почему? Я докапываюсь к сути, и она говорит, ну, я писюсь, вы же будете смотреть. То есть тут основной страх заключается в том, что ее будут осуждать. И тут есть лайфхак. Я на курсе Посейдон про это рассказываю постоянно, и там об этом вообще, когда парень проходит, вопроса больше нету. Есть конкретная фишка, поза, в которой девушка кончает всегда. Она расслаблена, Расскажи, очень не интересно. расслаблена, доверяет, не доверяет, по барабану. Вот конкретно в этой позе девчонка получает оргазм всегда. Но в любом случае тут нужно, чтобы парень умел доводить девушку до сквирта вот в целом, чтобы он понимал механику. Если он не понимает механику, ничего не получится. Объясни, пожалуйста, что такое сквирт. Сквирт — это, другими словами, струйный оргазм, то есть из парауретральных желез выходит, скажем так, смесь мочи, жидкости, грубо говоря, сперма девушки. Почему То есть это оргазм? сквирт — это не совсем оргазм, то есть это немножко разное. Мгм. Это сам факт того, что струя выходит, Мгм. то, что она хлюпает. Но одновременно с этим девушка может получить оргазм. То есть оргазм, он в целом через голову. Сквирт — это исключительно, скажем так, механическое движение и механический вот результат. Но если девушка расслаблена, то она получает оргазм в том числе головой. Если она не расслаблена, то она просто получает вот этот сквирт. Мгм. Вот. Но когда она даже не расслаблена, она получает вот этот сквирт, и она расслабляется просто по факту. Потому что ее тело вот ей говорит, все, расслабься, и она такая, и она плывет. Так вот, после вот этой позы девушка получила сквирт, и после этого сразу начала уже получать удовольствие и кончать. Потому что что? Потому что увидела, что мы кайфанули от ее жидкости. То есть она вот, сквиртанула, она ожидала то, что мы будем как-то там тыкать пальцами, критиковать, гнобить. Она увидела, нет, офигеть, они кайфуют, они там, мы, знаешь, как индейцы вокруг огня, такие, «У-у-у-у-у». Вот. Она увидела то, что позитивная, скажем так, обратная связь, и после этого мы пообщались, она поняла, что вау, круто, и после этого начала получать оргазм. Хорошо, это происходит легче после сквирта? Расслабление и вот это все. Оргазм. Оргазм получается после сквирта легче или? После общения легче. Самая основная тема это не в сквирте. Лучше сквирт делать уже после того, как девушка получила клиторальный оргазм. Мгм. Вот это лучше всего. То есть, когда девушка получает оргазм клиторальный, она расслабляется 100%. Прям 100%. И если девушка не может получить оргазм, например, клиторальный с помощью мужских пальцев, то тут помогает только общение. То есть это основа. Ну Для того, хорошо. чтобы девушка кончилась, ей нужно офигенно пообщаться. Считаешь ли ты, что кому-то дано иметь, получать оргазм именно от клитора и отдельно от точки G? Или, кому-то легче, кому-то сложнее. Есть разная чувствительность, но в любом случае 100% девушек могут получить оргазм и клиторальный, и через точку G. Хорошо, вот у кого не спрашивала, кому-то очень легко получать оргазм именно от точки G и клиторально. У меня не выходит это от точки G. У меня в жизни не было Приходите такого. к нам с парнем на мастер-класс, все сделаем. Я не понимаю, как это происходит. Вот какая поза, ты не сказал. Там, кроме позы, важно, чтобы по рукам все было хорошо. То есть, если парень даже локоть не так держит, то у него будет забиваться предплечье. А, ты говоришь про Просто говорит. рукой. А чем? Подожди. А точку... Подожди, окей. Вагинальный Точка G. оргазм нельзя получить, что ли, от секса? Можно же. Так, подожди, вагинальный оргазм и точка G это вообще разное. Записывайтесь к нам, короче. Стоп, есть два вида оргазма. Стоп, два вида оргазма. Или Их намного три. больше. Их вообще, их валом. Вплоть до того, что есть даже тантрический оргазм, когда проникновения нету, а девушка все равно кончает. Самовнушение. Есть куча... Ну, а физически, как-то... от секса. От чего кончают?
Вагинально, как правило. Вот. Вот у меня никогда не было такого. Что с этим сделать? Что с этим сделать? Попробуй сверху, в позе наездницы, двигаться именно тазом, вот так, вперед-назад, не вверх-вниз. Ты берешься за парня, например, одну руку ему ложишь ну, вот, на сухожилие, точнее на солнышко, вот, на солнечное сплетение. Вторую руку смотришь сама, как тебе удобно, или туда же, или ему на одну из ног. Его же задача тебе помогать, то есть браться за бедра и вперед-назад тебя подталкивать. И в идеале так, чтобы одна рука была на бедре, а вторая, ну, на попе, скажем так. И он одной рукой толкает, а другой на себя подтягивает. А твоя задача просто вот тазом вот так вот делать. За счет этого ты будешь кончать очень легко. Мгм. Вот так вот. Еще тоже есть очень классная поза. Это как, вот как легко девушке получить вагинальный оргазм. Она садится на корточки, вот как будто писает. Садится на парня. Парень берет ее вот так вот руками. Знаю такое. Вот. И его задача, скажем так, там именно нужно нащупать вот правильный ракурс. И так, чтобы девушка не на ногах стояла, а в основном свою вот точку опоры держала на парне, то есть облокотилась на него. Таким образом, она облокачивается на парня, парень ее поддерживает, помогает, скажем так, движениями, и таким образом очень легко кончить. То есть легче всего получить девушке вагинальный оргазм, это когда она сверху, всегда. Мне еще уролог говорил, когда мне было там вообще лет 18. Хорошо, вот у меня было в других отношениях такой опыт, когда я была в позе наездницы, и почему-то первые 10 секунд у парня охуенно стоит член, а потом просто он падает. Почему? К парню вопросы. Потому что он, значит, забивает себе голову, не может расслабиться. Он, ну, думает о какой-то херне. Мы вообще проводили тест. Как-то у нас была интересная групповуха. Короче, был спор, кто первый кончил, тот и проиграл. Вот. Задача девушек, ну, было творить вообще, ну, что угодно. Так вот, у меня там член чуть ли не лежал. Ну, такой вяленький. Хотя девушка, ну, прям вообще, и только что он стоял, ну, как ракета, да? И тут он такой. А почему? Потому что я начал вспоминать такую ерунду. Там, в общем, расчлененка, какие-то вот страшилки, то, что мне максимально неприятно. Начал забивать голову. А парень, вот, кореш, кончил. Я говорю, ты проиграл. Он говорит, Саня, как ты так вообще? Профессионально. Ну хорошо, но при этом он мне говорил, что вот в этой позе это прям одна из классных поз, которая ему больше всего нравится. Он от нее кайфует и больше всего удовольствия получает. Но при этом у него падает член. Я не знаю почему. Пообщайся с ним. Тебе тут прикол в том, С бывшим? Нет, смотри, у парня падает член во время секса или во время перехода к сексу исключительно потому, что он переживает. Он чего-то боится. Как правило, это какой-то реакции девушки негативной. Он ее ждет, концентрируется на этом, потом еще закидывает себе в фантазию еще разные ее реакции, и от этого у него уже эта энергия идет не в член, он думает не о том, как охуенно с ней сейчас зажечь, а думает о том, как она мне сейчас откажет и там уйдет и тому подобное. Мгм. Ну, вот так вот. Окей. Я тебе даже больше скажу. У многих парней есть такая проблема, что они не могут кончить. Вот есть, например, скорострелы, а есть те, которые не могут кончить. Мы помогаем и тем, и другим. Но суть в том, что те, которые не могут кончить, они в том числе задумываются о том, вот как сейчас классно с ней заняться сексом, как ее вот впечатлить и тому подобное. Они забывают про свое собственное удовольствие. Они одевают маску какую-то, пытаются быть, скажем так, супер сексуальными партнерами, альфачами. Но они перевозбуждаются, нет? Да не совсем, они забивают голову ерундой, и вот это как раз, скажем так, пазлик, то, что нужно вот туда вот для оргазма, они наоборот думают, накручивают себе разную ерунду. Хотя на самом-то деле важно пообщаться с девушкой, расслабиться. Вот у меня такое, кстати говоря, было. У меня было, что в первых отношениях у меня было скорострел, во вторых отношениях у меня было, что не кончает. И, блин, что с этим делать? Капец. Могу дать контакт, у нас ученики есть классные. Нет, мы это решили с нынешним парнем, как бы, не знаю, у него тараканы какие-то в голове были,
очень, ну вот как ты говоришь, сбивал голову. Общаться Правильно. нужно больше. Ну хорошо, мне было интересно, так как ты первый, наверное, человек, с которым я встретилась, который таким занимается, мне интересно, почему ты выбрал именно полигамные отношения, а не моногамные. В какой-то момент после третьей девушки, после вот там отношений, я понял то, что мне одной не хватает. То есть хочется испытать чего-то нового. Условно, вот у нее, давай там, я не знаю, ну какой-то там третий размер груди, условно. Мгм. Классно, симпатично. Но через какое-то время рецепторы притупляются, и хочется просто уже потроить другую грудь, другой формы и тому подобное. Запах то же самое, но просто ты его уже так сильно не ощущаешь. И хочется что-то по-другому. И когда мы первый раз занялись сексом втроем с основной девочкой, она очень сильно ревновала. Это твоя девушка была? Да, Мгм. вот. Она поначалу ревновала. Она думала о том, что я уйду, то, что я выберу другую. Это как-то очень плохо скажется на наших отношениях. Как она на это согласилась тогда? Ну давай, правда ничего кроме правды. Значит, сначала она мне говорит, Саша, я ей говорю, там через 2 месяцев наших отношений, я говорю, хочу ЖМЖ. Вот капец хочу, она такая, да, вот так тупо в обморок падает. Такая, ну офигеть. Вот, потом я снова поднимаю тему, снова. И она говорит, ну хорошо, окей, давай попробуем. Но я хочу сначала узнать, понравится ли мне с девушкой 1 на 1. Она заходит на Баду. За 1 день быстренько находит себе девчонку. На следующий день они уже встречаются, занимаются сексом сходу, вот так, легко. Она занимается сексом с девушкой, говорит, ну, в принципе, неплохо. Но потом говорит, не, ну все равно я так не могу. Я этого, кстати, нигде никогда не рассказывал, поскольку правда говорю. Она потом говорит, знаешь, Саша, ну вот я все равно так не могу, надо что-то еще, типа, вот как-то сбалансировать это. У тебя же, получается, будет другая девушка при моих глазах. А если я попрошу МЖМ? Мгм. Я говорю, ну хорошо, давай еще МЖМ. Я такая, блядь, ну не знаю. Не, ну сразу 2 парня, это жестко. Тем более она изначально была девственница. То есть я у нее вообще первый. Она ни разу не целовалась. Вот. По итогу она говорит, а что если я с другим парнем? Я такой думаю, ну пиздец. 1 на 1 или Да, вы 1 на втроём? 1. Ага. Я думаю, ну пиздец, ну какой ужас. Проверить его? А? Проверить его, понравится ли он ей? Или Не, что? тут скорее даже больше проверить меня, пойду ли я на это. М, Типа, На понт? ну взять? не то, что на понт, типа бартер, я готов к бартеру, или это исключительно так, чтобы заняться сексом втроем и типа ничего не волнует. Я такой думаю, ну блядь, ну не знаю даже. Ну, в общем, я согласился. По итогу мы договорились, что он показывает все справки, там все вот это. Вот я полностью считаю переписку. Они занялись сексом вдвоем. Она приходит, там, получается, показывает переписку, что и как. Я думаю, ну, конечно, прокачка пиздец. Ты Вот. не ревновал? Ну, конечно, ревновал. Но это был какой-то прикол, тем более я тогда находился в теме по соблазнению. Я тогда тренером еще не был. И там была такая тема кайфануть от того, что твой партнер занимается сексом с другим. Типа, это круто. Ну, это вот классно. Вот так оно и должно быть. То есть передать своего партнера другому, это кайф. Ну, я думаю, ну давай, короче, попробуем. По итогу так оно и произошло. И потом девушка приходит и говорит, какой-то он скучный, блядь. Ну, типа, ну вообще что-то не то. По фоткам, там нихуя себе, там по рассказам, я такой-сякой. Говорит, не, Саша, с тобой крутые ебало этих других чуваков. Я, конечно, в шоке от третьей девушки, но давай попробуем. И по итогу мы попробовали, нам обоим понравилось, мы увлеклись, мы встречались 1,5 года, и у нас, ну, чего только не было. Чего только не было. Она была рыжей. Мне очень нравится рыжий. Доходило до того, что чисто случайно я выходил из торгового центра, подхожу к одной девушке. Давай с ней знакомиться. Она, не-не-не, типа, меня не интересует, все, типа, пока, не хочу. Я думаю, так, ну ладно, как-то неприятненько, скажем так, но я вижу рыжую, вторую. Ну, точнее, вот эту, типа, просто вижу рыжую. У меня на рыжих сразу все. М. У меня сразу куча энергии. Едешь. Да, я сразу иду, я не вижу препятствий. Я подхожу к ней, она, оказывается, англоязычная. Она приехала из Турции. Кайф. Закину наперед. Она встречалась с парнем,
который находится в Турции. Я об этом не знал. По итогу мы познакомились, обменялись инстаграмами, пошли гулять. Со своей основной девушкой я обсудил, типа, я ее хочу заводить к нам домой, чтобы у нас был секс ЖМЖ. Такая я сейчас парню позвоню. Не, без Приглашу этого. его. Она такая, говорит, ну в ахуе. То есть одно дело, когда там, ну там темненько, светленько, но рыжий, ну блядь. Ну типа это прям чувствуется жесткая конкуренция. По итогу, значит, та, которая турка, мы с ней пообщались, погуляли, и там уже что-то было около 11, а ей нужно было в отель до 12. Там они, в общем, по учебе приехали, там 12 закрывается. Я ее хочу поцеловать, она уворачивается. Я ей говорю, а, собственно, что уворачиваешься? Она говорит, ну я здесь не могу. Это хотя что дома. Я понимаю, что это, ну, четко, как бы нужно идти домой. Мы приходим домой. А Если ты вы- это проговаривал с девушкой со своей? Да, я Мгм. проговаривал то, что вот я То с есть ней... вы перед тем, как ты хочешь с кем-то познакомиться или поцеловаться, ты это сначала обсуждаешь, как это происходит? Смотри, закон охуенных полиаморных отношений заключается в том, что с девушкой максимальное доверие, и мы про все свои фантазии и желания подключить других людей обсуждаем. Мгм. То есть в первую очередь мы То есть с для вас ней это не встречаемся. измена? Нет, это больше развлечение. Измена — это когда девушка, например, там, ну, ничего не сказала, или я ничего не сказал. Если мы договариваемся, кайф. Это как вот попить воды. Это прикольно. Это удовольствие. Мгм. По итогу у нас секс втроем. Поначалу девушка ревнует. Турка, я представил, получается, этой турке, то, что эта девушка моя, это моя сестра. По итогу мы сначала занимаемся сексом с туркой. Я говорю, сейчас для тебя будет сюрприз. Зову свою девушку, она ревнует, я ее быстро возбуждаю, голую завожу к нам. Это турка, я думаю, блядь, сейчас, короче, я не знаю, драться начну, что-то такое начнется, ну типа жесть какая-то. По итогу турка, просто вот так я, получается, свою девушку завожу, ложу на кровать, эта турка просто вырывает у меня из рук, начинает ее целовать. Как будто она голодная, как будто она 100 лет вот не занималась сексом. Я такой, ого, вот это да, ну, кайф. И прикол в том, что вот такие эмоции, они как раз-таки только развивают отношения. И таким образом отношения становятся гораздо крепче и прикольнее. Потому что вы не ждете подъеба. Почему многие пары в целом расходятся, считают то, что там парень посмотрел на ту или она посмотрела на того, и они расходятся. Потому что доверия нету. А если вы уже эти границы с собой, скажем так, в ваших отношениях расширили, то для вас это зона комфорта. Вам не нужно очковать, когда там кто-то на кого-то посмотрит. Потому что у вас все уже обговорено. И вы доверяете друг другу. Это залог охуенных отношений. Да. Так, в целом, что ты скажешь по поводу соблазнения? И вот передай какое-то вот послание, скажем так, ребятам, которые, например, вот сидят, те, например, которые где-то тебя видели на улице, хотели к тебе познакомиться, или лайкнули бы там анкету твою на Баду, условно. Мгм. Вот какое послание, что ты им можешь пожелать и передать, чтобы как-то вот направить их на путь правильный? Ну, если проблема со знакомством, то покупайте курс у Саши, в Ну, принципе. это понятно, а вообще? Ну, не бойтесь отказа, пытайтесь, перебаривайте себя. Как-то у вас есть какой-то барьер, вы считаете, что вот вам 100% откажут, и я не буду это пробовать. Вы должны пробовать, вы должны пытаться как-то это перебарывать, и потом, возможно, вам не будут отказывать, и все будет окей. Все, бомба. Хорошо, Полина, спасибо тебе большое. Yes. Заходи в наш телеграм-канал. Ссылка в описании под видео.